оставить такие выражения. Но я так понимаю, он сам это тоже признает, видимо, просто нервы у человека не выдерживают, и он переходит на такую брань, к сожалению. Было бы, конечно, хорошо, если бы он сдерживал себя и не позволял себе переходить на подобные оскорбления с упоминанием там, семей и так далее. Это, конечно, очень неприятно слышать. Но здесь нужно отметить, что они делают то же самое. Они переходят также на личности, они оскорбляют семьи. Кадыров официально на своем этом канале ЧГТРК «Грязный» оскорбил мою мать, назвав меня незаконно рожденным. Понимаете, я не могу ему тем же самым ответить, потому что это не мой метод. Мне не позволит воспитание так разговаривать. Я из-за своей ненависти к Кадырову, я не могу переходить на его мать, там, на его семью. Но он может. Из-за своей ненависти ко мне он оскорбил мою мать. Затем Даудов в своем разговоре со мной подтвердил эти его слова, также присоединившись к оскорблению моей матери. И также они оскорбляют матерей всех. Про кого бы они ни говорили, про Удугова они говорят то же самое. Да? Ну, ненавидите вы как Удугова, оскорбите его лично. Да? Хотя переходить на оскорбление даже его лично тоже не совсем правильно. Ну ладно, мы это как-нибудь поймем, оскорбите его лично. Но зачем переходить на его родственников, на его мать, называть его незаконно рожденным? И вот Анзор, он им отвечает им тем же. Отвечает им на их же языке, на понятном им языке. Поэтому здесь, я думаю, претензий у них быть не должно. Тумсо, вопрос насчет тебя. Возможно, убийство должно было быть представлено как бытовая разборка, и поэтому киллер пытался использовать молоток? Это вопрос он так, в смысле, задал. Я думаю, да, Савап, я думаю, именно так это и было задумано, потому что слишком уже много они тут наследили. В Берлине, в центре стреляли, убили Зелимхана Хангашвили. В Лилле, во Франции, убили ножом Имрана Алиева, Мансура Старого. И, наверное, я так думаю, Путин сказал, наверное, Кадырову, ты давай там работай аккуратнее, у нас и так там со скандалами слишком перебор в этом году. Если что-то делаешь, делай это как бытовуху. И я думаю, что поэтому был выбран вот этот вот сценарий. И те показания, которые этот киллер задержанный сейчас дает полиции, дал уже полиции, это говорит о том, что именно так все было задумано. Он уже там дает показания, что типа мы с ним были знакомы, и типа мы с ним там поругались, поссорились. Он был якобы у меня в гостях, мы с ним типа поругались, и я на него якобы напал. Это, я думаю, что это изначально у них был такой план, они изначально спланировали в случае, если он будет задержан, после моего убийства, разумеется, я должен был быть уже мертв к тому времени, и он должен был вот такую вот версию полиции сказать, что якобы я на него напал, и в результате там самообороны он меня убил. Вот. Но Всевышний распорядился иначе, поэтому, по милости Аллаха, он сейчас находится в руках у шведских правоохранителей, и по нему сейчас работают.